Доброго ранку, ви дивитесь навчання Сьогодні ми вам розповімо про ще одного волонтера корпусу мира, який працює у Кіровоградському інституті комерції. Меня зовут Ричард Коллинс. Я волонтер корпуса мира США в Украине и преподаватель в Кировоградском институте коммерции. Мы с супругой живем в Кировограде уже почти два года. В Кике я помогаю преподавать английский язык, международную корреспонденцию и экономику. Также я веду разговорный клуб и киноклуб. Мне очень нравится работать в Кировоградском институте коммерции. Я рад, что у меня есть возможность учить будущих лидеров Украины. После окончания нашего визита мы с женой... Мы не хотим терять связь с Украиной и особенно студентами. Мы хотим знать об их будущей судьбе и успехах. Студенты Кировградского института коммерции очень интересные личности. За этот период мы очень сблизились. Сначала они были довольно скованы и немного стеснялись моего присутствия, присутствии, но сейчас все изменилось. Мы посещаем некоторые мероприятия и болеем вместе за ток-шоу «Майданс». Также, когда я приехал, у меня была проблема с адаптацией к украинской системе преподавания и системе образования. Но мой коллектив и ректорат Кировоградского института коммерции оказали мне большую помощь в адаптации. Одним из моих достижений считаю получение гранта на обустройство мультимедийного ресурсного центра в Кировоградском институте коммерции, где можно проводить различные конференции, встречи, а студенты могут использовать его просто для обучения. В данный момент мы занимаемся Займаємося обустройством этого центра, делаем ремонт, покупаем нову мебель. Якщо ви хочете отримати європейську та сучасну освіту сьогодні, вам необхідно навчатися у Кіровоградському інституту комерції. До зустрічі у нових випусках навчання.юей. Ha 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 ha!